Перевозчиков становится больше, машин становится больше, а пропускная система очень слабая. Вот здесь в колейке в основном процентов 70-80 машин стоит пустых. Можно пропускать их в одну колейку свободно, чтобы они проходили, и не собирать такие очереди. К вечеру, к 9 вечера уже будут 2 суток, и еще и неизвестно, может быть, и к утру и не пройдем. Ну, кроме вот как здесь 3 перехода на Литву грузовых, только здесь такие очереди, больше нету. Почему? Потому что везде вход. В Польшу у нас ограничение на дизтопливо, 600 литров вход. Здесь же, на этих границах, на Литву, без ограничений. Все сюда и едут. Алло, Виталий. А? Ну, хорошо. 22 километра колейка была. Мы стали в Ошмянах. Не знаем, что будет дальше, как жить. С едой, ну вот сами готовим. Вот тут газ у меня, если что, готовим. Там холодильник стоит. Ну, продукты тоже стоишь. Аккумуляторы подсаживаются, то заряжаем. Ночью работали хорошо таможники, большие запусты были. А сейчас террас, ну сегодня праздник, надо отдыхать, нам и им. Плохо, что туалеты нет, но надо ходить там в лес и бардак такий, но плохо, надо то и то поставить как, на такую ситуацию. Идет беспредел сплошной, все обгоняют друг друга, объезжают литовцы пустые, идут машины и типа говорят на заправку, а сами залазят в очередь. Стояли вчера с монтировками в жилетах, пока стояли, никто не ехал. Стоило сесть в машину, поехали опять все. Проблема с мусорками. Мусорки только вот начинаются оттуда. Проблема с питной водой. Вот эти лавки, магазины нас обманывают. Ну, мы покупаем за рубли, мы ничего сейчас не взяли, а 400 рублей на стол взяли. 2 пачки сигарет, колбасы кусок, булку хлеба и минералку. 325 рублей я дал. Это в долларах 11. Мой коллега пошел, так я хоть колбасы взял, а он колбасы не взял, 400 рублей отдал.